Друзья, всем привет! Сейчас поговорим о суде над подозреваемым в убийстве Ирины Фарион. Там очень интересное заявление сделало следствие. Возможно, когда вы смотрите, вы уже знаете, какую меру пресечения была избрана для Вячеслава Зинченко. Покажу вам его, его поведение, его ответы. Важное видео. Подпишитесь на канал, зажмите кнопку лайк, палец вверх, подписывайтесь обязательно, комментируйте. Ну и присоединяйтесь к нашему сбору на сетке для ЗСУ. Итак, в Днепре, вы знаете, был задержан подозреваемый в убийстве Ирины Фарионы. Им является 18-летний Вячеслав Зинченко. Полиция провела брифинг, на котором рассказала много интересного, показала материалы. Конечно, мы не суд, будем смотреть, что дальше и каковы мотивы. Вопросов очень много, но произучала много интересной информации. Итак, полиция говорит, что Вячеслав Зинченко там, крутился в определенных кругах, общался с определенными кругами. Напомню, ранее ответственность за себя брала неонацистская группировка, которую ФСБ обвиняет в покушении на Соловьева и в поджогах военкоматов. непонятно, опять же, действительно ли они имеют к этому отношение, имеет ли он к ним отношение, но у него нашли, что он контактировал с неонацистскими российскими кругами. В его телефоне нашли там, как говорит полиция, много интересной информации. Но, ну, например, показали книгу, мол, значит, как работает там КГБ ЦРУ, изучал практики какой-то диверсионной деятельности и каких-то, ну, в общем, в этом направлении смотрел. Также э, гуглил э, и как переделать э, стартовый пистолет в боевой э, э, оружие, преступления не нашли, но вроде как он обмолвился, значит, что он его спрятал. Ну и вообще посмотрите кадры задержания. <рик> Теперь посмотрите, как его привели на суд вас Да, вы слышали, как к нему обращается? Это дочь Ирины Фарион к нему обращается. Там у них был, она еще там к нему обращалась, не проглотил ли он язык? В ответ он ей он его показал, посмотрите. Ты проглотил язык? Что было, что ты что? что еще тут можно сказать, это то, что полиция показала видео там его допроса, где его спрашивают, совершал ли он убийство. Ведет он себя как-то странно, не оправдывается, не признается. В общем, послушайте, как, что он отвечал. А вы скоивали какие Буду выйду, подивимось. Вы винны в этом? як би ви пояснили свої дії в той момент, коли ви вчиняли вбивство? Наступне питання. Ну, що, які мотиви у вас були? Наступне питання. В общем, отвечая, типа, увидим, да, посмотрим. На вопрос ви слышали о мотивах, там, зачем, следующий вопрос. Ну, действительно, странное поведение. Тут ничего не скажешь. Полиция сообщила, показала еще, что он гуглил, значит, там, типа, искал про российских политиков в Украине, гуглил расписание сессии Винницкого совета зачем-то. А полиция сказала, что следующей своей жертвой он наметил народного депутата Макса Бужанского. Тоже, да, почему, зачем что не понимаем. Также он интересовался другими политиками, чьи имена полиция, как бы, во всяком случае, пока не называет. Ну вот такая ситуация. Суд по мере пресечения затягивается, потому что никак не прибудет адвокат, которого нанял его отец. Ну вот, друзья, все последние информации, все последние новости с этого дела. Держим строй, не забудьте подписаться на канал.